Уникальная техника вязания, которая набирает популярность у рукодельниц всего мира. Вяжем только лицевые ряды без разворота. Обожаю, учусь вместе с вами. Ну и в конце ролика, как всегда, полезные советы. Для узора вам понадобится тунисский крючок. Номер крючка подбираем под свою нить и плотность вязания. Набираем четное количество петель и вяжем цепочку. Провязали нужной длины цепочку, а теперь из каждой петли цепочки протягиваем рабочую нить и все эти петельки оставляем на крючке. И таким образом доходим до конца ряда. А теперь вяжем в обратном направлении. Провязываем петлю подъема, а далее, захватывая рабочую нить, протягиваем через 2 петли. И так повторяем до конца ряда. И вот такое начало у нас получается. Это основание узора. А сейчас мы захватываем по 2 петли, по 2 протяжечки вот эти. И протягиваем через них рабочую нить, оставляя петлю на крючке. Вот таким образом. Делаем накид, держим обязательно пальчиком и повторяем. Такие нехитрые манипуляции делаем до конца ряда. В конце ряда у вас должно остаться пара петель, накид и 1 кромочная. И вяжем в обратном направлении. Провязываем петлю подъема, а далее рабочую нить протягиваем через 2 петли и так до конца ряда. Ну все, рисунок у нас уже дальше повторяется. Опять вяжем парами, протягиваем рабочую нить. Петлю оставляем на крючке, накид и так далее. Сейчас я немного провяжу, чтобы узор виден был, и потом вам покажу, что у меня получилось. Посмотрите, какой получается интересный узор, похож на резинку с чередованием ажурных дорожек. Его можно использовать для основного узора или применить в качестве резинки для планок, обвязки, горловины. Оригинальный вариант, очень хорошо пружинит то, что надо. А вот так выглядит изнанка. Тоже неплохое решение, можно использовать для лицевой стороны. Узор универсальный, поэтому нить подбираем по сезону. Чем толще, тем узор объемнее. Тунисским способом вязать можно и по кругу. Для этого есть специальные круговые крючки. Как я уже говорила, я тоже осваиваю эту технику вместе с вами, поэтому до вязания по кругу я еще не дошла. А вот крупное изделие поворотными рядами уже связала. А также другие мои тунисские узоры смотрите, пройдя по ссылочкам, которые я вам оставлю под видео. Да, и еще тунисские узоры имеют одну уникальную особенность — держать форму, поэтому связанные изделия не вытягиваются. Это большой плюс. Пожалуй, у меня все. На этом я буду заканчивать. Не забывайте делиться хорошим настроением, своими впечатлениями, ставьте лайки и не забывайте подписываться. До новых вязаных встреч!